Когда мы учим вашу собаку следовать за рукой, что мы добиваемся? Во-первых, добиваемся того, чтобы щеночек думал хотя бы об одном, о еде. Во-вторых, я объясняю ему, что выполнять команды легко. В-третьих, я учу, что моя рука – руль. Многие люди думают, как это, мой щенок потом будет заработать всю жизнь за еду. Я вас расстрою и обрадую. Щеночек по жизни работает за что-то. У щенка нет желания сделать что-то хорошее для вас. У него есть желание поесть, поиграть, поспать или погулять. Вы эти желания используете для того, чтобы обучить свою собаку. Собака, она не альтруист, она эгоист, и она хочет чего-то для себя. Сейчас щеночек хочет больше всего еду, поэтому мы больше всего работаем на еде. Вот это вот внимание к моей руке заставляет щенка, во-первых, концентрироваться, то есть он уже не просто гуляет где-то в Австралии и когда-то сидеть команду выполняет, а он четко сконцентрирован на моей руке, он четко сосредоточен на том, что том задании, которое у него есть, следить за едой и есть. И потом между делом собака, когда повинуется руке указки, садится и приучается к тому, что эта команда приятная. Да, умница. Ложится, к примеру. И тоже эта команда, когда вы просто укладываете собаку, ему хорошая, ему приятная. Вот это следование за рукой – это основа команды рядом, команды ко мне. Поэтому с самого детства приучайте щенка. Во-первых, следовать за вашей рукой. Да. И второе, следовать за разными руками. Пусть щеночек спокойно переключается с руки на руку. Молодец. Умница, супер. Собака не должна теряться, если вы поменяли руку во время обучения, потому что нам для вашей дальнейшей дрессировки понадобится и левая, и правая рука. Поэтому сейчас расслабляемся по поводу того момента, что щенок всю жизнь будет работать за еду. Нам нужно, чтобы щенку сейчас просто понравилось наше обучение, и он работал с радостью и концентрировался на том задании, которое мы даем. И второй момент. Мы сейчас обучаем щенка, то, что наша рука указка, и выполняя, и следуя за этой рукой, он получает какие-то вкусняшки в каком-то определенном положении. Опять, мы даем тот корм, который собака ест в обычной жизни. То есть мы берем корм из его рациона или берем мясо из натурального кормления и совершенно спокойно с этим работаем в течение всего курса. Это будет несколько раз в день, буквально по 2-3 минуточки, даже меньше минуты занятия, в течение которых вы скормите собаке все, что у вас возможно дать ей в этот момент.